Доброго дня! З вами Дмитроюк Семенюк Марія, дієтолог оздоровчого реабілітаційного центру Фізіофіт та член Асоціації нутриціологів України та РМІГІОСВОШ, остеопат, фізіотерапевт та дієтолог з Німеччини. І Сьогодні ми хочемо поговорити на тему вегетаріанства, оскільки тиждень назад ми були на четвертій міжнародній конференції «Фітнес, харчування та активне довголіття. Де було троє представників асоціації веганів світу? Це були представники з Малайзії, США, які активно пропагували веганський спосіб харчування. Тому давайте сьогодні розберемо, що це таке і чи насправді він є корисним. Хочу нагадати для всіх, що веганство це такий тип харчування, коли люди абсолютно повністю відмовляються від усіх продуктів тваринного походження, тобто м'ясо, риба, молочні продукти, яйця та навіть мед. Тобто дуже такі суворі обмеження по харчуванні. І хочу запитати Реміношу Ваша думка: наскільки це правильно і чи справді це сприяє довголіттю, як пропагують гарці? Ну, мы же слышали на э, добрый день вообще, мы, мы же слышали на этим э, на этой конференции, что говорили, что есть доследжения и э, мы имеем даже, э, что показывают доследжения, что люди даже худеют, что люди э, меньше имеют э, риска и даже э, ну, меньше риска в принципе на диабет. Там очень часто прозвучало вот это слово диабет. Тут расходится за диабет второго типа. Я надеюсь, что они там это различали, что такое первый тип, что второй тип. но мы говорим про диабет второго типа. Ну, как сказать, если посмотреть теоретично физиологию, но ну, то скажем, что такого в принципе быть не может. Почему? Что такое вообще? Э, Возьмем, думаю, мы слышали, что э, мы отказываемся полностью от тваринной еды и тваринных продуктов. То мы имеем, э, значит, что мы имеем, э, но только в принципе угловоды, э, белки доследного походжения, про какие мы должны еще попозже немножко тоже рассказать и пояснить. Ну и я хотел бы, так как я медик, хотел бы немножко, ну, рассказать или поговорить про это, что они там рассказывали, что люди худеют и что есть доследжение. На самом деле нет. Есть доследение, обсервация или как это можно сказать, это значит, что они просто смотрят какую-то статистику и говорят, а видишь, тут веганцы имеют меньше уровень веса, чем люди, которые имеют смешанное харчевания. Ну, тут я сказал бы, конечно, если я отказываюсь от, в принципе, от творенной еды, то в творенной еде не мясо самое проблематичное, а этот жир, который мы употребляем вместе с мясом. И понятно, что жир имеет очень много калорий, и если мы себе хороший стейк или там салат даже покушали, ну конечно, он имеет очень высокую калорийность. Вот да, на самом деле в веганной еде этого нет. Ну и почему эти люди худеют? Потому что просто у них, на мой взгляд, имеют меньше калорий. а где эти no, которые взвешивают э, или смотрят яблоко, ну no, яблоко с яблоками? не, no, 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 в общем, а видите, no, худеют, имеют no, диабета и так дальше. если я имею дефицит калорий, но ну и, и понятно что я буду худеть потому что сам дефицит калорий э, э, самый важный в питании чтобы похудеть значит что это означает ну я должен меньше употреблять э, э, энергии чем я сгораю значит я сгораю больше энергии чем я употребляю ну. Ну no і веганці, тому що вони сильно там вибору там не імеють цього такого жира, окремо там, скажімось, і в люди свічну кушать. Ем, горіхи, ну скокать ці горіхів може скуштувати. то, якщо жменку візьмеш, то буде 40 г горіхів. Ну, орехи міють, да, ми знаєм е 50% жира, 600 калорій, дето 100 е-е 100 г горіхів. Ну, no, значить, якщо там жменку візьмеш, Ну, это будет где-то двісті п'ятдесят Нет, там. Швидко насичення наступає, це їх багато не зіси, mm. щоб набрати в той білок і жири. В том в том то й діло. Наступає швидко э, насичення. Вот, потому что белок он делает наш сытый. а В орехах действительно много белка. А белок? Ну, это мы еще может попозже поговорим, чтобы не так не приступать через эти все. Я говорю сейчас о доследжениях. И доследжения на самом деле мало или их нет. На самом деле доследжения. Это значит, что действительно мы взяли такую же саму группу людей, скажем, там 100 людей, которые имеют тоже самое, то же самое, ну обстоятельства все те же самые и сравнивали э, примерно э, людей, что э, хочу скажем, э, смешанной пищей и э, веганцев, которые просто, э, ну, абсолютно э, отказываются от э, э, тварных продуктов. Э, э, На таких достижений нет, значит, мы не можем сравнить. Мы на самом деле не можем сравнить, сколько она отдает, потому что я говорю, что если кто-то имеет сбалансованное харчевание и он имеет примерно там, ну скажем, мужчина теоретично 2500 калорий, женщина там 2000 калорий, это так средняя, да, и этот веганец имеет столько, и этот смешанный харчеванием имеет столько, значит что? Значит, они так же само будут худеть или не худеть. Ну, потому что энергия та же сама. Поэтому тут этот э, высновок, что они там сказали на конференции, он просто не правдивый. Ну, такого быть не может. Что до, э, часто прозвучало этот диабет второго типа, очень часто почему-то, то я хочу сказать, потому что мы слышали, что там азиаты, да? Да, что да. как раз по статистике, но ну, давайте посмотрим статистику, где самый больше диабета. Самый больше диабета имеем как раз в азиатских странах. Да, короче, давайте мы под нашим видео посылаем на статью, чтобы вы переконались, в статистике насправеден, много людей. Да, как раз там, где очень много, э, между прочим и Мексика, там эти скажем, группе стран и Китай, и Индия и так дальше, значит, все азиатские страны, они больше имеют, самые больше имеют этого диабета. И это уже всегда так было с 90-х лет, я помню, как я учился там и, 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 диетологию, и, и, диетологию, изучал, всегда это было. Не особо что-то поменялось. А тут, но ну, если возьмем чисто теоретичную физиологию, если мы кушаем любой угловод, и он имеет, скажем, быстрые угловоды или медленные угловоды, как говорится, да, значит мы все равно будем иметь э, высший инсулин, высший уровень инсулина, потому что инсулин это анаболичный гормон, который, можно сказать, транспортирует э, углеводы, значит, сахары э, в вот, ну куда, но ну, там, где они нужны, в принципе, э, э, где уже не нужны вот углеводы, потому что примерно в мышечных клетках если гликоген уже забиты, но ну, значит они там уже не нужны, значит дуть в жир, претворяются, но ну, жировые клетки откладываются как жир. Но э, тут я еще раз говорю, тут без разницы, ли мы имеем быстрые или медленные углеводы, потому что есть такой гликемичный индекс, который указывает, как э, быстро поднимается инсулин, ну то может, э, можно аргументировать так, что э, я кушаю комплексные углеводы, полисахариды, да? значит, э, как в овсянке, скажем, в гречке и так дальше, да, у нее очень медленный, но, значит, не очень-то быстро поднимается э, insulina dai noi riverbero che zucchero e i i vitorie insulina um... Но мы имеем еще гликемичный лоуд, так называемый гликемик лоуд. Нагрузка. Да, это... гликемичная нагрузка. О, гликемичная нагрузка. И значит, тут мы имеем в эти гречки, если мы там имеем, там, скажем, ну, в среднем, грубо говоря, там 55-60 грамм углеводов, но у комплексные, значит, медленно поднимается уровень сахара, но он долго остается высоким. Ну, не самым высшим, но э, высоким. и Таким чином, если мы постоянно кушаем угол воды. Ну, ну, а, а, а Азия там рис. Вот. Вот, стране, вот. Там я, э, лобшая, я не могу себе рыста. представить, что э, азиатские э, страны и как раз раньше, там еще, скажем, 50 лет назад и так дальше, у них не, не кушали никакого мяса. Какое мясо? Кто себе мог мясо позволить? Они э, кушали вот свой рис. Вот. и и при этому, вот самое больше гипетано, то значит, что-то не совсем. Тут так, як вони там розказують. ну, а фізіологічно, якщо подивись, то значить рівень сахара постійно увільчений в крові, э і значить інсулін тоже увільчений, і ми таким чином попадаємо в таку резистентність. изологенную резистентность, а если мы имеем надмерную еще энергию, ну, значит это и доведет до до полной как бы неспринчивости мышечных клетин этого сахара и имеем тогда диабет другого, да? другого типа. вот Э, так что тут э, физиологично то, что они там рассказывали, ну это никак. У них, э, ну я знаю, есть такой э, фильм Game Changers, может кто-то видел, можно посмотреть, там не выступает Шварценеггер. Ну э, и они очень часто посылаются на этих спортсменов, что и спортсмены могут. Но я скажу так, я сам э, профессиональным спортом занимался, я себе не мог бы представить, э, если мне надо было скажем, 200-300 грамм белка, откуда их взять без, ну, без твороговых продуктов. Ну, я, я уже не говорю про мясо. Но даже и без, э, без этого, без... Без яйца, э, э... Да, это, вот, это ужасно, в твороге да. Там, ну, там тоже там 12 грамм, 100 грамм творога, там, скажем, ну, в зависимости от жирности еще. Но 12 грамм белка мы тоже имеем. И тогда ну, творог я себе 2 килограмма даже могу скушать. Я так и кушал. Uh, да, до чемпионата 2 килограмма, тверда, это нормально, uh, но тогда можно набить вот это, uh, uh, скажем, белка, что мне надо. Вот, и это uh, тоже проблема uh, этих веганцев, что они имеют uh, дефицит uh, белка. А белок нам очень нужен, протеин, не только нам, чтобы мышцы разрабатывать, а белок нам очень нужен uh, для uh, регенерации. Иммунная система с эгоссудизмом. Все... Почему? Потому что люди не имеют чего-то, свои стенки, они провисают. Правильно. И, и все. Регенерация, вот и все. Это. Поэтому тут посилаться вот на этих спортсменов, я считаю, ну, что это немножко недоцельно. И если мы говорим, что даже Шварценеггер ну, то не хочу напомнить, что Шварценеггер уже имел несколько инфарктов. И в его время, он сейчас пропагует э, веганную еду, но я хотел бы видеть в пик времени, когда он э, занимался профессиональным спортом, чтобы он э, был веганцем. Но это в принципе невозможно. Тем более, что невозможно, что э, нам надо хорошее кровообращение, много кислорода э, при э, ну, упражнениях, при тренинге. А тут мы имеем и даже дефицит B12 витамина, это э, э, витамин, который при кровоотворении, отворении, э, ну в принципе гемоглобину э, нужен. Так что мы имеем тут очень много э, таких э, минусов, которые ну, э, но в спорте, но ну, я себе вообще это представить не могу, что действительно там, где сильная нагрузка, там, где нужно э, белок, где нужно э, много эритроцитов, много транспорта э, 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 кислорода, ну как-то никак. Да, то мы видим, что Веганство спосіб життя він не є таким корисним, тому що люди виходять в дефіцитах: дефіцит білку, дефіцит вітамінів, і як наслідок ми маємо не дуже гарну картину. Okay. І потрібно завжди нам думати своєю головою, правда чи ні те, що нам пропагують. А ще на конференції також була така тема, що веганство є основою довголіття. Але давайте ми звернемось до того, що таке довголіття. Це Можливість організму відновлювати себе. Тобто, що таке старість? Це коли наш організм старіє і наші клітини не пристують відновлювати одна одну. Хоча насправді клітини наші можуть безмежно відновлюватися, постійно відновлювати одна одну. І ми можемо зупинити старіння, але є багато факторів для цього. Перший це потрібно достатньо їсти білку. А в веганській дієті в нас іде дефіцит білку. Другий фактор це Здоров'я сполучної тканини. Здоров'я сполучної тканини це достатньо колагену, а веган, веганці їх повністю не виключена колагену, тому що він це жилатин, колаген – кологен в тваринних основному продуктах, ну лише агар, агар з рослинних не лишається. Тобто у десь де по цьому обмежені. Ну я хотів би тут, що до одного, тому що в принципі вам скажуть: ми можемо все замінити, і цей білок можемо замінити, і цей колаген можемо замінити. И э, омега три кислоты тоже очень полезны для э, кардиоваскулярной системы, э, и так дальше, и так дальше. Ну тут надо еще посмотреть, как наш организм, вот это э, вот я еще вспомнил, э, рассказывали, что э, вот как раз э, тваринная э, еда нашим организмом не принимается. Но это уже мифы вот такие или незнания такие, Где что... понятие биодоступности белка с тваринных и растительных продуктов там совсем нарезано. Вот именно, биологическая ценность, которая называется, имеет, ну, белка, э, совсем разная. Она очень низкая при э, растительных э, продуктах, а э, довольно высокая э, при тваринных. А Но почему? Там... Ну, потому что она нам подобна это то же самое, если мы были бы каннибалами, значит мы ближе, когда-то каннибали прямо, прямо, значит это самое лучшее мясо, потому что у нас самое лучшее нам засвоивается. Но то, эм, в принципе, э, если возьмем так биологию, то все створилось с этих э, рослин, как бы изначала, а попозже только тварины, вся, ну, сначала эти микроорганизмы э, и так дальше, э, руслины, и тварины и так дальше, и, и тварины уже нам настолько поддебны, что э, засвоение этого тваринного белка нам по душе, То, значит, мы очень хорошо его засвоим, э, а это э, э, рослины, это очень далеко нам, и, и организму надо много-много э, э, поработать, э, чтобы засвоить этот белок. И мы имеем очень много отходов. Так что тут э, э, вот этот что э, мы хотели и рассказать про э, биологическую ценность э, белка. Тоді нас виходить, що якщо ми беремо яйце, де ідеальний фактичний білок по складу амінокислот, який засвоюється на 100%, візьмемо горіхів, яких там 50% засвоєння білка. І щоб з цього зменьких горіхів дістати цей білок, це потрібно два рази більше з'їсти цих горіхів. А там, відповідно, ми візьмемо двічі більше жиру, тому що там 50% жиру і по калорійності це переберемо. Жирами, а нас снова выйдут. Тут просто не съешь столько, ну, не потому съешь, что, что там ее отфорруется очень много и кислот, и будет тогда дисбаланс базов и, и кислот. Тут тоже очень серьезная тема про омега-3 кислоты, но то если мы возьмем эти жиры тваринные, они нам за нормально а если мы эм, взрослым, да? взрослым э, альфа э, это э, лине, э, линеоленовая кислота, ну, да то прийти. я вам скажу, я, вон, может, вы сами даже удивитесь, э, потому что э, я даже тут в университете у нас э, ну, э, мог поспорить на эту тему. Э, она не вклоняется. Это докозахексаэнна кислота. Она вклоня... Вкл... но Ну, абсорбирует наш организм, если она растительна на 1%. процент, вообще ничего. Это ничего. А, э, а ЭПА, кислота, вот это две кислоты э, этих омега-3 кислот, э, она на 10% э, абсорбируется поэтому то тут надо столько этого э, этих жиров таких э, и откуда их взять ну не только э, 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 водоросли это то что в принципе э, и э, кушают рыбы почему они тогда имеют и много э, омега 3 кислот обычно в коже если вы сделаете кожу там с, э, с тунца, то вы будете иметь ноль э, этих омега-3 кислот, но про это тоже можем еще поговорить как-то. А, но э, тут действительно очень большая проблема, что э, и при этих растительных про продуктах, даже эти омега-3 кислоты, мы с них на самом деле э, э, никакого эффекта ну, не будем иметь. Омега-3 нас и для мозга, и для печенки, то это... Дуже корисно і потрібно стежити, щоб вона була в ми Так, Ми дефіцити. А його теж буде дефіцит ваганського е, харчування. Що, думаю, на сьогодні вистачить. Поговорили про веганський спосіб життя. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях ваші питання. З радістю відповімо. Дякую за увагу. До следуючого разу.